Мені нагадують про дотримання регламенту роботи з'їзду. На виступ записали ще кілька наших колег Мазирак Долгополов, Козицький. Президент має пропозицію надати можливість виступити ще одному делегату і після цього припинити обговорення перших трьох питань порядку денного. Погоджуєтесь з такою пропозицією? Ні. Ніхто не наполягає на виступі? Ні. Тоді ставлю на голосування. Хто за те? Щоб надати можливість виступити Базароку Володимиру Петровичу після цього припинити обговорення. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Шановні делегати, так стало, що ми проголосували. а Вибачте, ви наполягаєте на виступу. Шановні делегати, давайте приймемо рішення, надамо можливість виступити, так? Надамо. Підтримуєте чи знову голосуємо? Підтримуємо. Дякую. Тоді вважаємо, що з'їзд прийняв рішення надати можливість двом делегатам виступити, після цього припинити обговорення з перших трьох питань порядку денного, так? Дякую. До слова запрошуємо зарака Владимира Петровича, вице-президента ассоциации, главу Рада территориального отделения ассоциации в области. Уважаемая Валентина Ивановна, коллеги, делегаты и гости съезда. Знаете, я вспоминаю время 14 лет назад, осень, мы приезжаем на съезд, на учредительный съезд, тогда наша делегация Одесская приехала в составе 5 человек, и она была одна из самых многочисленных ассоциаций, делегатов, которые были представлены на учредительном съезде. Сегодня мы приехали 41 человек на съезд. Это действительно говорит о том, что мы развиваемся. И я за эти 14 лет, находясь в ассоциации, мне кажется, могу объективно сделать оценку работы и то, что происходит сегодня у нас во всеукраинской ассоциации и у нас в территориальном отделении Одесской ассоциации. Ну, первое, наверное, надо сказать, что она бросается в глаза, это вы слышали э, доклад президента Ассоциации Валентины Ивановны, какие показатели, она еще очень скромно об этом сказала, потому что о достижениях можно было говорить сейчас очень много. И невооруженным глазом это действительно видно, тенденция, тенденция роста, развития, авторитет ассоциации намного сегодня, не намного, а очень высокий. И самое главное, наверное, востребованность нашей ассоциации есть, и она чувствуется везде. Чем это можно объяснить? Ну, наука говорит, наверное, что если система работает, система есть, то и работает организация. Но если система успешно работает, то должна быть обратная связь. Я, наверное, сейчас приведу такой пример и объясню, почему это происходит. Вот у нас действительно ассоциация всегда работала. 14 лет она работала. Последние два года она работает успешно. И это видно всем. Первое, у нас президент, вот охарактеризовать работу. Тремя словами, знает, умеет, требует. Знает, потому что это профессионал, знает те проблемы, которые сегодня у нас в государстве, она конвертирует их на ассоциацию, ставит э, задачи, умеет поставить задачи и требует выполнения от исполнительной дирекции. Исполнительная дирекция сегодня понимает, работает, организовывает. Понимает то, что требует организ... президент, работает, вы, наверное, сами это чувствуете все, насколько влияние на территориальное отделение сегодня, э, исполнительной дирекции и что она делает. Ведь она сегодня... Нам буквально разжевывает каждый вопрос, каждую проблему и дает методички, и как нам работать, и что нам делать. И доводит это до территориальных отделений. Территориальные отделения уже выполняют эти методические указания, которые дает исполнительная дирекция нам, и отчитывается перед президентом и исполнительная дирекция. Вот это и есть обратная связь. Это успех. Вроде бы кажется, это все просто. Но за этим стоит колоссальнейший труд. Колоссальнейший труд всех. Всех, кого я назвал. И если сегодня говорить о цифрах, я не буду уже их называть, потому что то, что говорилось в докладе, выступающие говорили, это зеркальное отражение работы нашей Одесской территориальной отделения. Но все равно, тем не менее, но несколько цифр я не могу назвать. Вот нас было, допустим, два на года назад. У нас было 200, 293 члена Ассоциации. Сегодня нас уже 700, почти 700. Это говорит о чем? Что мы растем и развиваемся. Просто так люди не идут в Ассоциацию, если вы, вы понимаете. Никто не будет платить просто так членские взносы, вступительные взносы. Сегодня мы востребованы, мы нужны. Почему? Потому что мы проводим семинары, мы провели почти 8000 семинаров за отчетный период. Мы осуществляем защиту наших членов ассоциации, как сопровождение в судах, так и в налоговой службе. Вот буквально пример, ну, самый последний концерт Авиарепзавод. На э, в апелляционном суде все суды первой инстанции проиграли. В апелляционном суде мы именно нашими специалистами, нашими работниками выиграли суд на сумму более 20 миллионов гривен. Это говорит о чем? К нам идут. Работает Сарафанное радио. Да, вот услышали о наших успехах, о нашей работе. Идут нам члены, члены ассоциации. Мы сегодня э, очень хорошее представительство в органах власти. Да, заслуга опять не наша, это, это заслуга сегодня э, всеукраинской ассоциации. Подписан меморандум с налоговой службой. Опять как эхо. Мы подписали такие же договоры у себя в регионах. Мы сегодня входим в налоговую службу. Э, я являюсь членом коллегии в областной налоговой инспекции. Мы действительно можем там представлять интересы наших членов ассоциации. Ну, буквально в двух словах. Оба госадминистрации сегодня, если почитать переписку у нас, нам высказывают слова благодарности. Сегодня, потому что увеличились платежи, местный бюджет, нам говорят, нам говорят, что это и ваша заслуга. Нас благодарят в этом. Хотя мы, мы на мой взгляд, не только... Помогаем собирать, чтобы увеличился. Мы прививаем культуру уплаты налогов, да, мы этим занимаемся. Конкурс «Сумлины, платники, податки» не наша заслуга, всеукраинская ассоциация, но мы работаем в этом направлении и будем работать, наш авторитет растет. Я могу вот, я говорю, перечислять и говорить очень много, но, к сожалению, у меня нет времени говорить о цифрах и наших достижениях. Мы будем уже, наверное, встречаться на радах, на если вы выберут, и будем говорить, обсуждать и решать далее проблемы наших плательщиков налогов. Я, как вице-президент ассоциации, тоже не могу сказать, не отчитаться, что к нам в Одесский регион приезжает очень много представителей других территориальных отделений. Вот были представители и Крыма, были и представители Львова. Мы обмениваемся опытом. У нас чему-то учится, мы чему-то учимся. Я был в Херсоне, в Николаеве, тоже обменивались опытом. Давали, как мне кажется, оказывали практическую помощь этим ассоциациям. Потому что высказали слова благодарности. И я думаю, что в этом направлении мы будем работать. И еще пройдет некоторое время, мы скажем, что у нас есть тенденция роста. И то, что было два года назад, это было мало, а сегодня сделано очень много. Считаю работу, деятельность нашей всеукраинской ассоциации признать удовлетворительной и утвердить отчет резервной комиссии. Спасибо, Спасибо. за внимание. Дякую вам, Генерал Петрович. Запрошую до слова Козицького Зінова Ярославича, генерального директора товариства «Укрнафтогазинвест».